Всем привет, друзья! Нахожусь я в Питере. На загрузку вот встал. Наконец-то позвали. Уже тут больше суток отстоял. Почему-то долго в этот раз грузят. Привет, ребят. Вот. Наконец-то поставили меня. Грузимся чаем. Чай тестом, нури, там сборная солянка. Но самое главное-то у меня что? У меня рейс-то куда? Рейс у меня в Якутск. Я первый раз, у меня такой длинный рейс. По навигатору показывает 9300. Вот. Первоначально он меня пытался везти через Юскут, вот, на Ленск. Но там не ездил я на легковушке, когда на севере жил, в Якутии. Вот Мирный. Жил я вот в городе Удачный. Это Северный полярный круг, район Крайнего Севера. Вот жил я там. И я вот в отпуск ездил через Ленск, Усть-Кут, Братск, и там выскакиваешь на дорогу. Вот. Сейчас, секунду. Вот, сбили меня. И, в общем, получается, вот в отпуск я ездил Ленск, Усть-Кут, ну, в обратную сторону. Зимой на зимнике я ездил, а летом там нету дороги. Там же по болотам, через речки, и там на барже мы плыли по Лени. Ну, тоже очень здорово. Прикольно, там природа такая в Якутии, конечно, это не передать словами, это просто надо увидеть. Вот, что еще? Вот, я тогда в Екатеринбурге грузился трубами, и вот ездил в феврале, но там я хапанул. Тоже приключения-то в Якутии, там же перевалы такие затяжные. Вот, ну, ехал, дорогу делали, сейчас, возможно, уже больше, за лето это сделали, наверное, еще больше дороги. Вот, и тоже там было в районе 50 градусов, у меня автономка сдохла. И вот я где-то по полчаса, по час ехал там, загрузился в Якутске металлоломом и повез во Владик, в порт. Вот, и где-то в районе у меня Благовещенска, по-моему, или Хабаровска у меня отошла автономка, и я тогда смог выспаться. А так я там перебежками спал, чтобы выбраться, выехать на дорогу в теплые края. Вот, надеюсь, в этот рейс у меня будет без приключений. Доедем мы хорошо. Не знаю, брать ли в этот рейс цепи, потому что в прошлый раз я цепи брал на другой машине, на Мерсе тоже, но в итоге мне они не понадобились. Меня там КамАЗик поднял на один перевал, а другие я смог сам подняться. Вот такие дела. Ну все, тогда ждем загрузку и будем выдвигаться в дорогу. Сегодня доедем докуда, не знаю. Посмотрим. Ну все, ребята, ждем загрузку. Вот, грузим. Салам алейкум. Как халявцы. Короче, у нас будет полностью до потолка загрузка. Это тоже чай, да? Ладно, грузимся. Не будем мешать ребятам. Ну все, ребят, загрузился я. Наконец-то. Прошло 2 суток после того, как я здесь сюда приехал. В общем, 17 тонн чая у меня вышло. Они, получается, снимали с поддонов коробки и прямо как кирпичики их укладывали по всему кузову, прям до потолка. Вот, вышло 17 тонн. Думал, как поехать. Все-таки, думаю, не через Москву поеду. Сейчас там предновогодние эти пробки, наверное, скорее всего, будут. Поэтому я решил через Вологду, Киров,
и там выскочу на Пермь, на Катю. Таким макаром поеду. Тем более я там уже сколько, давно не ездил, уже больше года, наверное, не ездил. Вот. Ну все, выдвигаемся сейчас из Питера, выезжаем. Сейчас уже Кат у нас будет и на Вологду поедем. Все, счастливо. Доброе утро. В общем, переночевал я в Михайловское подворье. Покушал, сходил, ну, в принципе, нормально. Недорого, можно поесть. Сейчас посмотрим. Да, надо помыть. Мазы все. На месте. В общем, сходил здесь в душ. В принципе, терпимо. Единственное, что вода вонючая, конечно. Не очень. Ладно, сейчас поедем. Тут дорога. Дорогу. Так, это мы, получается, перед Вологдой. Я знаю, куда ехать. 70 километров до Вологды. Мы сейчас опустимся до Ярославля и потом на Кострому, Киров, Шарья, Киров, ну и там Пермь, Катя. Все, поехали. Блин, стекла забыл помыть. Ладно. Спасибо этому месту. Мы поехали к другому. Все, добрый путь. Ну и что по поводу проезда Мурманск? Да, стоит проезд, там первый проезд раньше там 1000, сейчас 1500, по-моему, стоит. И последует, как у тебя дадут тебе эмблемку, ты зеленую, там, какую там, ну, визитку дадут тебе. Ну, она большая, говорят, там, я сам не видел ее. И последующий проезд там 300 рублей, короче. Ну, короче, за это, конечно, эмблемку они тебе гарантируют, все не оборуют. То есть ты можешь с открытыми, говоришь, воротами? Да, ты хоть ворота можешь открыть, тебя не оборуют, короче. А если оборуют, они сразу найдут, короче. Ну и ты, если даже сломайся в дороге, они приедут. Ты позвонишь по этой херне, они бесплатно привезут солярку, там, или запчасти привезут. Охренеть. То есть это до сих пор сейчас такое работает? Да. Ну у них как это, можно сказать, сервис просто. А подожди, а допустим, и при этом ты можешь в кафешке посидеть, выпить? И... Ну вот это я не знаю. Я не спрашивал это. Ну ты видел? Ну я видел, как уезжает. Интересно. Охренеть. И чё?
Ну, кстати, у нас рации просто не было. Они по рации, да, Кричали, да? да, по рации кричат там. Подъедь там туда-то, туда-то. Ну, за проезд заплатить. Что такое? Охренеть. Подожди, а если, допустим, компания поедет Делка в этот Мурманск, то же самое надо будет платить? Вот это не знаю. Охренеть. Первый раз такое слышу. Первый раз. Да. У меня товарищ как бы был знакомый, который постоянно в Мурманск мотался, но он мне такого никогда не рассказывал, что вот у него Спроси. такой платеж. Раньше дешевле, сейчас не знаю тоже. Ну это вот. Да меньше года назад было. Охренеть. У нас, вот когда с напарником его напугали, там, он все, трёсся там, ходил, что делать там. А он же типа старший. Ну я спать, я говорю, что ты спать-то пошел? Я говорю, ты старший, я тебя все равно сдам. Говорю. И что получается, 1,5 рубля? Ну да, визит когда стоит. Ну за эту визитку он тебе полный сервис гарантированно сделает. А потом последующие дешевле будут. Да, там 300 рублей, по-моему. Если постоянно туда мотаешься. Да, есть постоянно. Прикольно. Ну, я не знаю, там то ли Оленегорский, то ли еще какие-то там. Огурцовский Или ты говоришь? Огурцовский. Ну я не помню там города вот эти. Ага. Но там мы в Оленегорск ездили. И вот они там 2, по-моему, или 3, хер его знает. И у них разные визитки. Там если едешь, там, от кого вы там едете, какая у вас визитка там. Та-та-та-та, ну проезжаете там 300 рублей на все. Так. И по рации кричат это все, да? В основном по рации они встречают, И есть люди, которые платят им, получается. получается, да. А вы проехали спокойно, вообще рации у вас не было? То есть вы спокойно туда и обратно проехали, а вообще никому не платили? Ну, видишь, на объезд как. Мы заехали, у нас же экспресс был. Мы заехали туда вечером. Прям туда к воротам, раз, залом стали, все. Там камеры все под камерами. Вот там разгрузились, поехали обратно. Охренеть. Ну они не тормозят, я как понял. В наглую. Ну, то есть, как бы, ну, понятное дело, если нагло будет тормозить, ты ментам Ну, позвонишь. зато, короче, эта функция у них, короче, такая. Ты им позвонил, они тебе могут, как солярку. Солярку только за деньги привезут, но привезут ее бесплатно тебе. Либо запчасти. Охренеть. Потому что у меня тоже товарищ, он в Сотрансе работает, в Мурманск постоянно гонял. Что такое? Вот так, курсился. Да я задумался просто. Он в Мурманск ездил, и я первый раз такое, то есть он мне тоже об этом ничего не рассказывал. Удивительно, первый раз такое слышу, поэтому... Ну я просто столкнулся на стоянке, мы узнали вот этот первый раз. Привет, друзья! Ну что, нахожусь в Тюмени. На заправку заехал заправиться. В общем, машинка у меня, как говорится, чем чуханистее, тем жиганистее, да? Но это, по-моему, не мой случай уже. Надо машину помыть. Короче, 1 числа отметили Новый год. Ну и в обед выехал. В 12 где-то. Вчера, что там прошел я? Киров, Пермь. Вот. Ну все, заправился. Кое-как, блин. Сначала она мне чек дает, а вернее заправляет на 600 рублей. Благо я посмотрел. А то обычно я, заправляю, все, там в кабину зайду, посижу. Куда, сука, едешь, блядь? Конченый, блин. Куда перед фурой вылазит? Я вообще нахуй от людей на. Ну что, они думают, что она быстро остановится, что ли? Тем более сейчас вон снег на дороге. Баран. Ну все, слава богу, заправился. Ё-моё, блядь, столько времени потратить. Помимо того, что там очередины такие, девушка одна работает. И всем приспичило, надо покушать купить. А девушка там и
включает топливо и готовит все одна. Так и она включила мне на 600 рублей, ё-моё. Я такой обратно отстоял очередь, уже стою, жду. Я говорю, девушка, я говорю, вы издеваетесь? Я говорю, ну какую фуру заправляют на 600 рублей? Вы что, я проеду километра 2, наверное, на эти 11 литров. Вот. Включила мне в итоге опять 600. И опять главное, 20 литров не влезло, все, провод короткий, я его на тот бак не смогу перетянуть. Пошел за возвратом, опять отстоял очередь. Я говорю, девушка, возврат мне можно сделать. Она мне чек дает, чек не тот дает, благо посмотрел. Короче, что происходит? Ладно, все, едем. По итогу сегодня я проехал 482 километра. Очень мало. Очень мало. Сейчас опять по темноте будем ехать. Не люблю по темноте ездить. Но выхода нет. Надо ехать. Да, заправка, конечно, меня сегодня удивила. Первый раз такое. Всем привет. Прошел я Новосибирск. Двигаюсь в сторону Кемерово. Мне осталось, ну, судя по навигатору, 5200. Привет. Что хотел рассказать? В общем, смотрите, я сейчас с расходом иду, ну вот с загрузки с момента с Питера я вот загрузился. Вот у меня сейчас пробег 4276 проехал. Вот, видите, увеличивается. Иду с расходом 27,5. 27,5. Вчера я общался в чате, у нас рабочий чат есть, где все водители сидят. Ну, не все наши колонны, имеется в виду. И они говорят, тоже в Якутск, кто ездил, пришли обратно, в общем, там с пережогами. Кому вернули частично, кому нет, там же Делка, хер разберешься. И у меня сейчас будет вот много мата, поэтому кто там, дети или вы там душевный, с тонкой душевной организацией, ну, перемотайте вперед. Сейчас буду ругаться. Проехал Кемерово. В общем, хотел поговорить по поводу расхода топлива и вообще как в компании зарплата считается. Но это интересно будет тем, кто в других компаниях работает. В общем, ситуация какая? Вот сейчас я проехал на данный момент 4420 с расходом 27,6. Вот. А в Делка как расход считается? Вот на Mercedes 16-метровым прицепом расход пустой 23,85. И на каждую тонну прибавляется, то есть 350 грамм. В общем, я посчитал, это выходит 29,45 у меня должен быть расход по норме. У меня сейчас 27,6, 29,5, грубо говоря, и 27,6, да, уже с экономией иду. Но в компании еще плюсом 2,5 литра идет зимний режим. Это получается ноябрь, декабрь, январь, февраль. 2,5 рубля. Соответственно, и плюс еще 200 литров они дают на Дальний Восток, если ты там в Якутию идешь. Но при этом ты, допустим, груженный идешь 2,5 литра, 200 литров в Якутск груженный, а обратно идешь, допустим, тоже груженный, уже это не учитывается. То есть тебе туда и обратно 200 литров дают. А если ты еще поехал с Якутска на Дальний Восток, во Владик, как в прошлый раз в феврале я вот ездил, то, соответственно, у тебя будет еще больше расход. Вот я когда в феврале ездил в Якутск, мне, соответственно, загрузился в Екатеринбурге с 20-кой, трубу вез. И обратно я поехал не на запад, а в поехал, во Владивосток.
И там, соответственно, я с Владика потом в Искут поехал. В общем, где-то 1,5 месяца я там ползал по Дальнему Востоку, по Сибири, прежде чем выехать. И тогда у меня был перерасход 200 литров, они мне сказали. Но меня не тронули, потому что у меня, типа, новичок 3 месяца не трогают. Вот сейчас будет интересно посмотреть, как выйдет за январь у меня сейчас уделка. Вот, и по зарплате, соответственно, вот у меня сейчас в ноябре тоже они типа пережог сказали 60 литров. Я типа, так, с херни, да? Я не ездил никуда далеко. Ездил по западной части России, там, до Урала. Начал разбираться, смотрю, а у меня получается в расчет то, что они взяли, у меня разница в 400 километров. Я говорю, а куда делись-то 400 километров? Я понимаю, там программа может не учитывать там спуски, подъемы, там вот это все. 400 километров это существенно. Вот оттуда и вылез. Ну, подал заявку. Посмотрим, вернут, не вернут зарплату. Причем нужно понимать, что в Делка зарплата считается слоями, как пирог, да, идет. Вот, допустим, если ставка у тебя базовая идет, там идет у них до 1000 рейс, от 1000 до 2, поменьше чуть ставка, и свыше 2000 еще меньше ставка. Это базовая ставка, 3 класс. Потом они с 1 июня ввели классность, 3, 2, 1 класс. Самый высший это 1 класс. И при этом он как слоеный пирог выходит. Там идет, по-моему, 18 баллов, самое максимально. Это ты, значит, безаварийная езда, без штрафов, на заправках разрешенных заправляешься. И вот в том числе ездишь без пережога. Вот. И даже если ты приехал на 10 литров с перерасходом, тебе нету надбавки вот этих копеек к ставке твоей. Соответственно, ты теряешь очень много в зарплате. И вот касаемо вот почему ребята и не любят ездить в Якутск, на Дальний Восток. А смысл ездить, да? Ты, в принципе, выполняешь, не самый простой рейс в Якутию. Многие не любят туда ездить, потому что далеко, холода, эти подъемы, спуски, буксуешь, цепь им надо одевать или тебя на трассу поднимают. Вот, ты вроде как молодец, я смог, осилил, а потом бас расчетку, ты получаешь меньше зарплату, чем ты бы ездил по обычной, да, местности, там, до Урала или там Москва-Новосибирск ты ездишь. А тут ты вроде герой, нормально, в своих глазах я осилил, все, молодец. А тут херак ты меньше получаешь. Обидно? Обидно. А потом еще и бегаешь, доказываешь, что ты не дурак, вот какого хрена. И при этом раньше, типа, человеческий фактор был, да, там кто-то из менеджеров, я не знаю, кто там, логист отмечает, да, куда машина поехала. Он просто забыл там галочку поставить, отметку сделать. Тебя тупо не посчитали, что ты ездил на Дальнем Востоке там, или в Якутию ездил. Все. Вот. Поэтому вот так вот. Посмотрим, как мне этот рейс выйдет в Якутию. С каким расходом я приду. Надеюсь, что хотя бы в норме я буду, чтобы не было перерасхода. А за ноябрь буду разбираться, в чем дело, почему так 400 километров, куда они потеряли. Такие дела. Ладно, что, едем дальше. Солнышко хоть вышло за сколько дней. Сегодня в плане хотя бы за Ачинск убежать, там где-нибудь будем ночевать. Обидно. Вот такие рейсы вроде делаешь, ты молодец. Опять же, тебе по зарплате обижают. Вот эти люди, которые в кабинетах сидят, они же не понимают. Они реально не понимают. Они некоторые даже, наверное, и никогда в машине-то не сидели в большой, да? И никогда в гололед не ездили. Каково это? А еще вот, не знаю, я вот от ребят слышал, что вот есть фирмы, где сам директор
компании, он сам бывший водитель, да, он сам много лет отъездил, сам иногда садится, ездит в рейс. Вот он понимает, что это такое, и основной все-таки костяк транспортной компании, это который вот имеет собственный парк, не который чисто логистические услуги оказывает, да, посреднические, а вот именно который собственный парк. Они должны понимать, что основное кто звено, это водители, которые физическую работу делают, привозят груз, и которые компания получает прибыль. И соответственно, ну, водителей надо хотя бы ценить, а не через губу разговаривать с ними. Потому что я сталкиваюсь постоянно вот эту грубость, какой-то даже, знаешь, там типа что ты меня, куда ты меня направо? Иркутск прямо. 325 километров. Спасибо за просмотр. Всех обнял. Подписывайтесь, ставьте лайк. Дальше будет только интереснее. Пока-пока.